Когда я только начинала готовить суши, училась этому, естественно, по-домашнему, в домашних условиях, я покупала уксус для суши. Уксус для суши нужен для того, чтобы заправить уже готовый отваренный рис. И вот однажды я его купила, все приготовила, все здорово и классно. Но позже я узнала, что можно сделать уксус самим в домашних условиях. Когда я его приготовила в первый раз я поняла, что я больше покупать уксус не буду, потому что все эти продукты есть у каждой хозяйки дома. Поэтому я его больше не покупаю. Смешиваем ингредиенты. На два стакана риса я добавляю сахар. Три с половиной чайной ложки. Добавляем соль. Чуть меньше двух чайных ложек. Добавляем яблочный уксус. 3,5 столовых ложек. И обычная кипяченая вода 3,5 столовой ложки. Перемешиваем наш домашний уксус до растворения соли и сахара. Наш рис отварился. Добавляем уксус в рис. И все перемешиваем очень аккуратно. Пахнет очень вкусно. Закрываем крышкой и даем рису настояться.